Здравствуйте всем! Сегодня мы продолжаем наш серию распаковочек. И сегодня мы будем продолжать распаковывать LOL Surprise Let's Be Friends. В предыдущих видео я распаковывала вот этих. Ну и давайте посмотрим, кто новенький придет к нам сегодня. Розовый шарик. Тут подсказка. Trophy winner. Выигрывать трофею. Это у нас стикеры. Кошка нарисована. Интересно, это повторка или нет? Давайте посмотрим на ответ. У нас уже есть она. Это скейтер. Ее ролик, коньки. Ее бутылочка. Ее платьице. И напоследок ее сосочка. Ну и давайте посмотрим на скейтера. Наша красоточка. Кстати, если у вас будут попадаться повторки, заместо того, чтобы полностью отдавать в чарити или что-то такое, то можете забирать коньки, собирать. И потом, когда у вас будет, например, 5-6 коньков, ну достаточно, то вы сможете сделать типа соревнования. И типа на льду, ну я таких еще никогда не видела. Я делаю задам наперед ее. Голова, ты не в правильную сторону разворачиваешься. Окей, одели сейчас юбочку. И потом коньки. Ну, друзья, вот кто нам сегодня попался. Напишите в комментариях, если она вам нравится или нет. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пишите комментарии. Чао-чао!